Кир Стармер, Дональд Туск и канцлер Германии Фридрих Мерц и президент Франции Эммануэль Макрон. Их совместный визит в Киев – это, конечно же, показатель солидарности Европы и общеевропейской поддержки Украины. Наверное, сегодня можно поставить точку и подвести итоги провала российской вот этой спецоперации, гигантского ИПСО, которые они начинали против президента Украины Владимира Зеленского в конце прошлого года. Как мы с вами помним, на Зеленского, причем с нескольких сторон, обрушивалась такая буквально там шквал, атака с целью его дискредитации, постановки вопроса о его легитимности либо нелегитимности и создания распри, розни и, возможно, даже гражданского конфликта в Киеве, в Украине. Но вот сегодня точки над «и», можно сказать, уже расставлены фактически. Произошла до этого знаковая историческая встреча Дональда Трампа и Владимира Зеленского в Ватикане, в соборе Святого Петра. И вот сегодня приезд лидеров Франции, Германии, Великобритании и Польши – это наглядная демонстрация всеобщей поддержки Украины. Украину не отдадут, ее не сдадут, ее не бросят в сложной ситуации. При том, что у Путина были планы о том, чтобы сразу после 9 мая начать атаковать Киев и Украину усиленно, особенно ожесточенно, после завершения объявленного им вот этого якобы перемирия, хотя в это самое время мы знаем, что вооруженные силы России продолжали атаковать территорию Украины. Ситуация, да, с одной стороны, большая перспектива, широкая поддержка, новые договоренности и, да, в том числе с новым лидером Германии, а с другой стороны, мы видим и сообщения от наших источников, начиная с сегодняшнего утра, о том, что и командиры судов, и штурманы и офицеры по боевому управлению получили приказ завтра уже явиться на авиабазы. Идет сбор массовый, причем даны инструкции с тем, чтобы завершили употребление алкогольных напитков тех, кого отправляли, отпускали домой. И завтра, с завтрашнего дня они приводятся в боевую готовность. Что за этим последует? Бряцание оружием, попытка поднять какие-то ставки и выторговать что-то сейчас в ходе созвона переговорщиков, в том числе с представителями США, вот буквально там сегодня и завтра. Либо это действительно такой план возобновления атак по Украине, и причем с новой силой, потому что за эти дни они подготовили и ракеты, и бомбы, и нам достоверно известно о том, что у них есть возможность атаковать и наносить массированные авиаудары. Посмотрим. С одной стороны, сигналы очень тревожные. С другой стороны, мы понимаем, что и в Москве настроение, есть определенные силы, как я уже говорил, семья версии 2.0, и определенные башни Кремля, которые хотят деэскалации. В случае, если после отъезда европейских лидеров на Киев обрушится град из бомб и ракет, очевидно, что это, наверное, если не перечеркнет, то как минимум серьезно осложнит переговоры с Соединенными Штатами Америки, и возникнут очень серьезные проблемы у Путина с этим. Здесь, наверное, это вот последний шанс, последние дни для него мирного маневра. Если он не пойдет на мирные переговоры, и мы увидим вот эту масштабную атаку, которая, возможно, начиная с завтрашнего вечера, а также 12-13 мая, если это случится, очевидно, что это поставит крест на тех якобы мирных переговорах, которые Кремль пытался вести с Соединенными Штатами, через них с Украиной. Очевидно будет, что Путин с новыми силами, заручившись в том числе очередной поддержкой от Китая и от других стран, которые приезжали в Москву на парад 9 мая и разговаривали с ним, встречались в Кремле, очевидно тогда, что нас будет ждать всех новый виток вот этой эскалации, напряженности, противостояния и, конечно, масштабных разрушений от этих атак. Ситуация крайне тревожная, нужно держать руку на пульсе. И, на мой взгляд, еще раз, да, я ни в коем случае не хотел бы ничего диктовать
переговорщиком со стороны Соединенных Штатов, но, на мой взгляд, было бы очень неплохо, если бы именно в эти дни, там, сегодня, завтра, послезавтра, и представители Соединенных Штатов побывали бы в Киеве, те, кто выступает за мирные переговоры, и продемонстрировали бы свое присутствие, и продемонстрировали бы серьезность тех соглашений, которые были накануне подписаны между Соединенными Штатами и Украиной. А если в данном случае США возьмут дистанцию, Путин поймет, что можно и дальше продолжать атаковать, и сделает это с новыми силами. Вот несколько подтверждающих то, что вы говорите, таких тревожных симптомов. Первое – это то, что перекрывают небо над Капустным Яром. Это полигон, где базируются стратегические войска, ракетные войска стратегического назначения. Там, в частности, в прошлый раз перекрывали, когда использовали Орешник. Это первый момент. И второй момент – это предостережение со стороны посольства Соединенных Штатов в Киеве, которые предупредили о возможности массированного удара. Это тоже появилось вчера. Вот я так понимаю, что все это можно сопоставить в один ряд. То, о чем вы говорите, и то, что сейчас происходит параллельно. Посольство США не стало бы распространять недостоверную информацию. Очевидно, что АНБ, Агентство национальной безопасности, и ЦРУ обладают гораздо более масштабными, серьезными источниками и данными, нежели ГУЛАГу нет. Очевидно, что и по их данным тоже Путин готовит эту атаку, это нападение. Он продолжает диктовать свои условия. И в данном случае, еще раз подчеркну, если эта ракетная атака действительно произойдет, если это не повышение ставок для созвона с Уиткофом или с Трампом, если это действительно произойдет, и они обрушат новый поток ракет по территории Украины, очевидно, с учетом их, давайте в кавычки возьмем, точности, очевидно, что будут намечать удары по военным объектам, а на самом деле удары придутся в том числе по мирным, по гражданским. Это поставит, еще раз подчеркну, крест на так называемых вот этих мирных переговорах. Это покажет, что все эти месяцы Путин водил Трампа и представителей Соединенных Штатов за нос. Я думаю, что то, что постил несколько дней назад президент США Дональд Трамп, по сути, он показывал такую, если угодно, желтую карточку Владимиру Путину. Наверное, если Путин не поймет, что это желтая карточка, дальше будет показана красная карточка, ну и мы увидим новый виток санкций. Я думаю, что эти санкции будут самыми масштабными за всю историю вот этой санкционной политики против путинского режима. Российскую подлодку засекли и сопроводили в Ла-Манше. Операцию провел британский королевский флот. Российская субмарина класса Кила возвращалась в Россию из Средиземного моря, но по пути попала в прицел британских военных. Здесь использую слово «перехватили» часто, но это не совсем так. То есть она не была задержана, просто ее сопроводили. Есть видео подтверждение, то есть с вертолета британских ВМС сняли подводную лодку, она шла в надводном положении. Ну, такой тоже серьезный симптом, конечно, хотя здесь не было какого-то столкновения, задержания, но подводные лодки в Ла-Манше, в общем, что-то в духе холодной войны. Ну, в данном случае, если она шла в надводном положении, очевидно, что у подлодки что-то случилось. Очевидно, что это была не демонстрация силы, а это означает, что у них возникли какие-то проблемы. Класс Кила – это те самые варшавянки, проект 636, скандально известный, начиная с 2018 года, когда в России в питерском СИЗО номер 4 в феврале, 5 февраля 2018 года был запытан и убит руководитель Новитпро Валерий Пшеничный, человек, который помогал российскому флоту разрабатывать 3D-модели подводных лодок, вот этих Палтус 877 и Варшавянка 636. Я думаю, что практически все подводные лодки России отслеживаются, когда они выходят, их месторасположение известно, и в случае начала масштабного конфликта, конечно, практически все они будут так или иначе уничтожены. Тем более, что у многих и техническое состояние на самом деле удручающее, и там не все так, как показывают на параде, в рекламных роликах
военно-морского флота России. Очевидно, что Путину показывают таким образом, что его контролируют, их наблюдают, и они в зоне досягаемости. Сейчас пока снимают с вертолета, но если начнутся враждебные действия уже по отношению к странам Запада, понятно, что реакция будет молниеносная и не такая, на которую рассчитывает Путин. 30-дневное перемирие, к которому готова Украина, и сегодня президент Зеленский об этом еще раз сказал. Песков, пресс-секретарь Путина, сказал, мы-то готовы, но есть нюансы. Нюансы, судя по всему, невыполнимые, соответственно, Россия к перемирию не готова. Или там все-таки еще остается пространство для маневра? Судя по тому, что нам известно, Путин заручился поддержкой, у него был важный разговор с Си Цзиньпинем, потому что на самом деле нужно понимать, что без поддержки и без работы с Китаем Путин бы не решился на то, что он совершил в феврале 2022 года и то, что он сейчас продолжает. Конечно, Китай стоит за спиной в тени, да, они не атакуют напрямую Украину, но они обеспечивают Путина и Российскую Федерацию огромным потоком денежных средств, скупая ресурсы. С одной стороны, да, на этом Китай, безусловно, зарабатывает. С другой стороны, де-факто это финансирование путинского режима, финансирование той самой войны, бомб, ракет, которые летят по Украине. Если бы Си Цзиньпиню хотелось все это остановить, мы бы не увидели вот этой нынешней, сегодняшней эскалации и так называемого приведения, да, не приведения в смысле каких-то ужасов, кошмаров, полтергейстов, а приведения в боевую готовность дальней авиации России и РВСН. А это происходит. Это означает, что Путин получил сигнал «продолжай». Для чего? Очевидно, что Си Цзиньпинь готовится к переговорам с Дональдом Трампом, встреча их не за горами, и в том числе и этот вопрос тоже будет лежать на повестке дня. На кону речь идет, конечно же, о денежных потоках в триллионы долларов в обозримом будущем. И Путин здесь это один из тузов, один из козырей в рукаве у Си Цзиньпиня. И никак иначе на эту ситуацию лично я не смотрю. Но в России все-таки еще рассматривают переговорный процесс с Дональдом Трампом как перспективный. Вообще, учитывая, что Си Цзиньпин был в Кремле, сидел на параде, и, видимо, действительно Путин заручился его поддержкой, нужен ли ему еще Дональд Трамп? Или, в общем, ценность президента США уже в этом смысле в глазах Путина снижается? Путин однозначно понимает, что мир не будет прежним, и уже вот нажать на какую-то там красную кнопку перезагрузки с Соединенными Штатами, с Европой при его жизни уже точно не получится, это ничего не даст. Он прекрасно понимает, что у него не просто руки по локоть в крови, а он стоит по шею в крови, утопает. Он утопил и украинскую, и российские земли в крови этой подлой войной. Отматывать пленку назад он, конечно, хотел бы, чтобы каким-то образом это остановилось для него безопасным способом. Но готовы ли к этому российская армия, российские спецслужбы? Да, его дочь Катерина, ее ближайшее окружение и огромное количество российских олигархов, миллиардеров, миллионеров, они хотят возобновления отношений с Западом. Но есть и другая сила у тех, у кого в руках сегодня калашниковые, гранаты, пулеметы. Им промыли мозги вот этой Z-пропагандой. Они не понимают, что с ними делать и какая сила внутри страны их может каким-то образом сдержать. Поэтому, да, позиция сегодня России и российской власти – это вот тот самый двуглавый орел на гербе, птица-урод, страшная птица с двумя головами, где одна смотрит на запад, а другая на восток. Вот такая вот позиция. Это дуализм российского мышления, политического мышления. Первые реакции из Кремля и сопутствующих кабинетов, которые находятся рядом с Кремлем. Угроза новых западных санкций не пугает Москву. Страна уже привыкла к подобным мерам давления и знает, как минимизировать их последствия. Это сказал Песков. А вот что сказал
Дмитрий Медведев, которого я сейчас литературно обработаю, поскольку мы люди интеллигентные, попробуем процессировать бывшего президента Российской Федерации с соответствующими пояснениями. Макрон... Рубрика такая, цитата алкоголиков. Да, ну, алкоголизм – болезнь, мы к этому относимся с пониманием и уважением. Да. Это серьезное заболевание. Ну, поскольку человек все-таки пишет... Не с уважением, а с сочувствием. Давайте сочувствием, да. Макрон, Мерц, Стармер и Туск, засуньте эти мирные планы в свои, далее вы можете догадаться, куда, высказался Медведев. Ну, это, в общем, такая первая реакция, но они, на самом деле, две эти реакции похожи. Просто Песков это чуть вежливо сказал. Не похоже на то, что Путин готов к диалогу и к принятию или, по крайней мере, обсуждению тех планов и предложений, которые исходят от Зеленского и Европы. Ну, давайте, во-первых, как эксперт немножко прокомментируем. Вот это вот пожелание что-то там себе куда-то засунуть. Но мы понимаем, что подразумевал этот тяжелобольной человек со сломанной психикой. Это как раз вот этот скрытый садизм, содомия и извращение. Вот они воспринимают, уж извините меня за выражение, вот этот задний проход людей, которые им не угодны, как то, что туда можно что-то засовывать. Предложения какие-то, или швабру, или бутылку от шампанского и так далее. Это, к сожалению, очень серьезно вот этот ГУЛАГ, гулаговская иерархия, вот это вот принцип там, изнасилования неугодного тебе человека, это, к сожалению, вошло в традиции и проникло вот даже вот в высшие слои России. Не могу называть вот то, что сейчас там наверху всплыло элитой, я думаю, что многие со мной согласятся, но очевидно, что они склонны к садизму, и они это все показывают в реальной жизни. Они, уж извините за выражение, отшвабрили свой народ, хотят это делать сейчас с украинцами и думают, что эти угрозы могут воздействовать на Европу, на западный мир, на цивилизацию. Это, конечно же, не так. Что касается лично Дмитрия Анатольевича Медведева, это, конечно, человек с поломанной психикой. Мне его ничего, кроме сочувствия, сейчас он просто у меня не вызывает. Даже какого-то даже презирать его у меня нету желания и возможности. Я реально понимаю, насколько сильно его жизнь поломала. Это, конечно же, не тот Дмитрий Медведев, который был президентом Российской Федерации в определенный период времени в России. Его очень сильно поломали. И сейчас это вот такой вот шут при Путине. Вот нечто подобное Рамзану Кадырову, только у Кадырова все-таки есть подконтрольная ему республика, регион, своя гвардия, свои боевики, вооруженные до зубов. А у Медведева есть вот артиллерия хороших элитных напитков в его серванте. Ну что ж, продолжим следить за тем, как развиваются события. Владимир Осечкин, автор и создатель проекта «ГУЛАГу нет», был с нами на прямой связи. До следующего раза, Владимир, и всего доброго. До свидания. Спасибо большое, Вадим, и всем, конечно же, мирного неба над головой. И в первую очередь мирного неба над головой Украине и всем украинцам. Я буду надеяться, что ПВО, ВВС Украины сделают все возможное, чтобы защитить небо. Ну а президент Украины совместно с его партнерами, с теми, кто его поддерживает по всему миру, надеюсь, все-таки предотвратят эту готовящуюся масштабную атаку, и в результате все будет хорошо. Будем надеяться на хорошее, но предупреждать об угрозах, безусловно, нужно и необходимо. Всем всего доброго, скорейшего прекращения этой подлой войны, и России желаю депутинизации, скорейшей депутинизации.